Закончили строительство камино-печи. Сейчас мы ее растопили. Сзади у нас задвижка для летнего дымохода. Сейчас он перекрыт. Так, мы открыли летний дымоход. Закрыли, у нас пойдет дым по зимним дымканалам. Здесь у нас хлебная камера. Центральная часть, она немножко ниже, потому что после того, как мы протопили печку, этот кирпич обладает высокой температурой. Для того, чтобы поддон не пригорал, и то, что находится в поддоне, не пригорало, здесь вот есть такие выступы. Поддон будет ложиться на эти выступы, и здесь будет воздушная прослойка между поддоном и кирпичом. Таким образом он не будет подгорать.